Уважаемые клиенты, вашему вниманию предоставляется краткий видеообзор тягача Scania R400 2012 года производства, пригнанного из Голландии. Имеет оригинальный пробег 525 тысяч километров, э, оснащен двигателем мощностью 400 лошадиных сил, отвечает экологической норме Евро-5, топливная система PDE, с добавлением EdBlue. Тягач предназначен для перевозки опасных грузов. То есть это так называемый почковоз. На нем можно перевозить различные нефтепродукты, топливо, газ. Капитан. Имеет он подготовку от Теперь мы немного ближе ознакомимся с техническим состоянием автомобиля. А, спереди установлены шины размерностью 315 на 80 вы можете убедиться они в прекрасном состоянии порядка 70 процентов остатка есть На задней оси также установлены шины размером 315-80. Тоже они имеют более чем 70% остаточной глубины протектора. Обратите внимание на систему центральной смазки, которая также оснащена этот тягач. Конкретно этот экземпляр после ТО, которое было произведено в нашей официальной сервисной станции, об этом свидетельствует смазка, которую вы можете видеть на себе. Автомобиль готов к установке гидравлики и перевозки почек использованием этого функционального назначения. Теперь мы находимся в кабине тягача R400. Вы можете посмотреть на рабочее место водителя, а также убедиться в том, что состояние салона очень, хоро очень хорошее. Сейчас я проверну зажигание. Пробег это единица 526 тысяч километров. Пробег оригинальный. Машина, как я уже ранее говорил, имеет подтвержденную сервисную историю. Ну, все в принципе для удобства водителя. Кондиционер, точнее это климат-контроль. С управлением экраном выставляется температура, режимы работы. На руле присутствует управление круиз-контролем, а также управление бортовым компьютером. Можно переключать различные режимы, смотреть, происходит с автомобилем, отслеживать его расход топлива, давление в турбине и так далее. Много разно разнообразных параметров. Сейчас заведем. Так, раньше, мы уже его завели. Видите, двигатель работает ровно сразу же у нас запустится, запустится климатическая установка будет прохладно что важно еще отметить машина оборудована автономным обогревателем который можно использовать зимой в прохладную погоду есть выключатель вот массы вот. свидетельствует на машина с под опасной коробка отбора мощности с левой стороны. В нашем центре вы можете воспользоваться услугой тест-драйва техники, выбрать необходимый вам тягач, также воспользоваться предложением о финансировании, которое предоставляется нашей финансовой компании Скани Кредита. Чтобы ознакомиться с предложениями сканей с пробегом, вам необходимо приехать на 50 километр трассы. И в Житомир и посетить наш центр по продаже техники.